Большое спасибо за честь принять участие в этой замечательной пресс-конференции. И успехом является тот проект, инициатором которого была Екатерина Александровна, «Активное долголетие». В прошлом году мы заказали георейтинг прав человека. И среди всех прав образование, право даже на жизнь, честь и достоинство, на первом месте было право на высококачественное здравоохранение, право на профессиональные медицинские услуги. И когда ко мне обратилась Екатерина Александровна с предложением присоединиться своими усилиями к проекту «Активное долголетие», я приняла с огромным уважением, с огромным значением, понимания значения этой темы для сегодняшнего дня и для всех наших российских граждан. И сегодня президент обратил внимание на новый этап реформирования в области здравоохранения. И в своем послании Федеральному собранию он сказал, что тот выиграет, кто понимает суть нового цивилизационного пространства, основанное на высоких технологиях, на цифровых технологиях. И вот как раз Екатерина Александровна одна из первых, кто внедряла в России вот эти российско-японские технологии. И все это связано, конечно, с правами человека, главное из которых право на жизнь, право на здоровье, а с ними связано право на счастье, право на активную жизнь. Сейчас форум проходил уже 4-й раз в Москве, и мне показалось, что он был очень насыщенным, очень интересным и очень важным. И мне кажется, что область здравоохранения, защиты прав человека, наполнение жизни глубоким содержанием, то, что касается и культуры, и науки, и обменов с другими людьми, это очень важно. Отдельная тема была это сотрудничество в области образования. И последняя, 3-я секция, которая мне показалась очень интересной, она была посвящена жизни человека в современном городе, мегаполисе, улучшению условий жизни для него. И это очень важно. Но при этом говорилось и о том, что, тем не менее, вроде технологии приходят к нам, но нельзя за технологиями забывать человека. А когда стрессы, когда напряжение, когда человек должен быть все время динамичен, конечно, нужно его поддерживать. И чем ближе он будет к природе, там, где это возможно, тем лучше. Поэтому мне кажется, что тема, которой занимается корпорация РАНА в сотрудничестве со своими японскими партнерами, она действительно очень актуальна, важна и перспективна. Моя задача нашей корпорации РАНА – донести тот опыт японских коллег, который существует уже на протяжении 60 лет. Препараты природного происхождения входят в стандарты лечения. Именно фармацевтического назначения и именно препараты не растительного происхождения, а уже, скажем так, клеточных технологий. Поэтому здесь мы на пути к этим стандартам. Мы действительно много сделали. У нас очень большие центры развиваются по биотехнологиям. Но японцы уже сегодня и сейчас показывают стандартные, совершенно безопасные, эффективные способы решения профилактической медицины. Биомедицина – это очень мягкая и абсолютно не агрессивная терапия. Поэтому здесь это не допинги, это не стимуляторы, это нормализаторы наших естественных процессов в организме. Для меня большая честь, что мы подписали контракт о том, что Керри Тагава представляет корпорацию РАНА и биотехнологии, потому что он их сам использует, потому что он разделяет это направление. А самое главное, что он действительно своим примером показывает еще и то, что он в активной физической форме. Благодаря встрече с компанией РАНА у меня появилась возможность, чтобы моя жизнь как бы собралась как пазл воедино. И в настоящий момент я даже ощущаю всю полноту, вот, истинность жизни.
и здоровья, и счастья. И я горжусь, то, что я часть компании, корпорации «Рана». Таким образом, я могу послужить примером для всего мира. И вот я являюсь частью этой компании, ощущаю себя таковым и использую препарат Лейнек. У меня достаточно жесткий, напряженный график, стрессовый. Лейнек является добавкой, которая приносит мне мир, гармонию. И в мире, где существуют конфликты и борьба, в первую очередь мы должны искать свое личное умиротворение, внутреннюю гармонию и объединяться. Хочу отдельно, особенно поблагодарить госпожу Деброву. И в ней я вижу, ощущаю вот то качество женщины с глубочайшей душой, с могущественным сердцем и превосходным, дословно бриллиантовым умом, сознанием. Нам нужны женщины такого качества всему миру, такого уровня. Огромное спасибо, но это точно русская душа и русские женщины. Все с большим сердцем. И я очень горжусь, счастлив, то, что я работаю вместе с корпорацией «Рана», часть этой компании. Это благодать Божья, это дар небес. И это дословно, господин Тагава говорит, это как дождь, как вода с неба, благодатная, и такую воду я еще не пробовал на вкус. И такая вода действительно возрождает меня и питает мою душу. Вот такая вода, да, энергетическая, и, соответственно, биотехнологический продукт Лейнек. Я полностью сполна ощущаю себя, то, что я живу, я существую. И я надеюсь, вы тоже это ощущаете. Я хочу с этим поделиться с вами. Биоплацентарное направление. Это наша миссия, это наша цель. И, как сказал хорошо Кэри Тагава, что самое важное сегодня – это лечиться, то, чем наградила нас уже сама матушка природа, и чтобы мы качественно следили за тем, чтобы эти препараты были, безусловно, проверены, качественные, стандартизованы, чтобы они все были безопасными, что самое важное. И поэтому требование к биомедицине должно быть прямо очень самое строжайшее. В последнее время в нашей стране серьезные подвижки вперед, созданы фармакластеры, как от идеи создания лекарственного препарата до его выпуска в широкие массы. Но каждый этап через барьеры, через сложности. И вот мы очень большие надежды возлагаем на то, что именно российско-японский перекрестный год даст нам возможность продвинуть, усовершенствовать систему продвижения лекарственных препаратов безопасно. Расскажите, пожалуйста, поподробнее, почему именно активное долголетие? Долголетие – это не главное. Главное, какое долголетие, чтобы оно было действительно здоровое долголетие. И почему именно культура жить? Да потому что то, что сказала Татьяна Николаевна, и то, что сказал сейчас Кэри Тагава, это очень важно. Экология сознания, наша чистота сознания. Мы должны этому уделять очень большое значение. Так же, как профилактика физическая, то есть тело, наша профилактическая медицина. Поэтому и сознание, и профилактика, все должно быть в одном ключе. И тогда мы, конечно, дойдем до активного, хорошего, качественного долголетия. И это наша главная задача. Какие сейчас новейшие разработки существуют в области активного долголетия, японские или русские? Вы знаете, я могу сейчас ответить только за то, чем занимаюсь, именно как корпорация «Рана». И, безусловно, мы занимаемся тем, что изучаем уже
наши биоплацентарные препараты, которые мы поставляем из Японии. И изучаем это мы в тесном сотрудничестве с государственными медицинскими институтами, научно-исследовательскими институтами страны на предмет развития и расширения показаний, то есть возможности применения в той или иной области, потому что у нас разное законодательство. Если в Японии разрешено на уровне врача делать назначение, то есть отвечают ответственность диплом, то у нас обязательно должно внесено быть в инструкцию по показаниям. Поэтому для того, чтобы расширить показания, мы проводим все различные исследования. В частности, мы проводим это и в онкоцентре на Каширке, для того, чтобы применять в онкологических нозологиях, потому как большой интерес. Поэтому исследования проводятся и проводятся в гинекологии. То есть мы сейчас вот эти два направления взяли и развиваем и расширяем показания. Главное, чтобы, как сказала Татьяна Николаевна, к нам поступали качественные препараты от завода-производителя. То, что корпорация РАНА – это единственный представитель на территории Российской Федерации, который провел все необходимые исследования, получил регистрацию, контролируется всеми законодательными органами на территории Российской Федерации. Это и Министерство здравоохранения. И, пожалуйста, если здесь находятся коллеги-врачи, обращайте на это особое внимание, потому что для нас очень важно и ценно, чтобы мы покупали правильные препараты, которые поставляют те компании, которые за это несут ответственность. И не простую, а даже уголовную ответственность, потому что фармацевтические средства нужно обязательно покупать у первоисточника. Поэтому я желаю всем здоровья, активного долголетия и, конечно, всех благодарю за эту прекрасную, плодотворную конференцию. Движение – это жизнь. Но еще важное, что говорит Кэри Тагава, он говорит, что движение сознания. Человек должен постоянно и регулярно тренировать свое сознание и свою физическую активность. Вот этот симбиоз, когда сознание и активность и дает тот толчок активного долголетия. Ну и, конечно, помощь как инструмент биотехнологии, которыми занимается корпорация РАН, это наш любимый препарат Лайнек. И вот все, когда сходится в одну точку, японская философия с российскими корнями, да еще с той душой, которая объединяет два народа, Японию и Россию, потому что как и Япония, так и Россия, мы все объединены тем, что мы любим и обожаем жизнь. Спасибо Кэри Тагава, что он принял эту великую миссию нести наши биотехнологии, японские биотехнологии и здоровый образ жизни. Сегодня мы видим, какой большой интерес к этой теме у всего гражданского общества, потому что каждый из нас хочет жить долго, счастливо, активно, и мы находим те узкие места, которые сегодня нужно раскрыть. И мы отрабатываем систему мастер-класса и социальных программ для большой, не для тех, кто имеет большие деньги, а для большой группы населения, не имеющих возможности на дорогостоящее лечение, на дорогостоящие курорты. А вот такие программы открывают нам совершенно новые возможности для долголетия и для здорового образа жизни.